Жизнь вот на этом спікулірують у рамках програми подолання бідності, особливу увагу акцентували на медичному обслуговуванні, а саме проблемних питаннях, які виникли через нестачу фінансування. Серед них недостатня забезпеченість інвалідів санаторно-курортним лікуванням. Около пяти тысяч состоит на очереди и получено всего лишь 534 путевки, что составляет 11%. И инвалиды по общему заболеванию 20 тысяч состоит в очереди, не получено пока ни одной путевки. Сейчас будет очень много встреч с западными странами, очень много будет встреч с инвесторами, и мы будем просить, чтобы они максимально быстро помогли нам в решении этих вопросов. Действительно, люди годами... Вот, не были вот, обеспечены самым необходимым для инвалидов. Это у нас еще вопрос будет касаться и что касается новых объектов. Вот, мы обязаны все наши новые объекты вот, строить с учетом того, чтобы инвалиды имели вот, равный доступ. Мы видим, как... На всіх во всіх западних странах в інваліди являються пріоритетним. Поэтому ета наше буде одної з главних направлень, котрої будуть курірувати. Багато уваги буде і надалі приділятися дітям, які залишилися без батьківської опіки. Эта работа тревая на Донеччині уже не первые дала вагомые результаты. На сегодняшний день охват семейными формами воспитания детей-сирот в области составляет 83 процента. Это э, усыновление, куда включается как иностранное, так и э, наши э, граждане Украины. Это э, развитие семейных форм воспитания, приемной семьи и детские дома семейного типа. И это опека. 83 процента охвачено. Разработана программа дальнейшего охвата. Э, детей-сирот этими видами э, э, усыновления, будем так говорить. И э, она будет продолжена в 2014 году. Э, очень важный вопрос ⁇ это обеспечение жильем детей-сирот и детей лишенных родительского попечения. Э, на сегодняшний день у нас э, очень большой процент детей-сирот не имеет своего жилья. В прошлом году было принято впервые на Украине программа обеспечения детей-сирот жильем. Некоторые города очень активно откликнулись на это и создавали условия и предоставляли квартиры вторичного заселения, социальное жилье, общежитие социальное. Но, тем не менее, проблема в области остается достаточно остро, и это тоже та вот векторная точка, на которую необходимо обратить внимание. Серед проблемних питань, з якими зараз стикаються у системі охорони здоров'я, забезпеченість житлом медичних працівників та зменшення витрат пересічень громадян на ліки. На прес-конференції, що відбулася відразу після наради, була оприлюднена інформація, що вже днями на Донеччину прибуде літак з медичним обладнанням та ліками з Німеччини. Був розговор прем'єр-міністра України господина… Арсения Яценюка вместе с Меркель, где обсуждались текущие проблемы как политические, так и социально-экономические, и было было предложение со стороны Меркель о том, чтобы оказать помощь. После этого премьер-министр обсуждал, где лучше эту помощь, куда лучше направить. Мы договорились, что это лучше будет Донбасс. Вот объем помощи оценивается пока в рамках вот одного самолета. Дополнение я сегодня не могу вам окончательно сказать. Работают специалисты по линии вот Красного Креста. От нашей стороны эту работу ведет заместитель губернатора, вот по, в том числе который курирует медицины и медицину. И я абсолютно уверен, что она обеспечит прозрачность реализации всех медикаментов и медицинского оборудования. Сергей Тарута на пресс-конференции подтвердил информацию, что до на Донеччину спостарегачив ОБСЕ. У них не получилась миссия в Крыму, их не допустили, более того, обстреливали, насколько я знаю. Вот поэтому они изменили маршрут и решили направиться в восточные регионы. Безусловно, Донецк является вот главным в восточном регионе, поэтому они планируют с этой целью приехать и на месте оценить ситуацию. Они сегодня прибывают, завтра работают, перемещаются в Луганск и на послезавтра намечена пресс-конференция. Керманич регіону розповів про кроки, що були зроблені, та планують здійснити правоохоронні органи задля для збереження миру та спокою у регіоні, та як відповідатимуть за правопорушення ті, хто, наприклад, спалив прапор з символікою футбольного клубу Шахта. Керманич області зауважив, зміни керівників регіональних структур СБУ та МВС, дали результати, і сьогодні перед силовиками поставлено завдання протягом наступних 10 днів повністю стабілізувати ситуацію. Сценарий, который был прописан у тех режиссеров, он был более агрессивный и более сложный. Мы прошли лучше, чем они планировали. Это первая часть. Вторая, что касается сожжения флагов, мы будем в правоохранительном, в законодательном поле быстро реагировать. Также Сергей Тарута прокомментировал решение суда счет забороны проведения массовых акций протесту беля административных будиволь. Это очень важно, чтобы все государственные учреждения, которые обеспечивают жизнедеятельность, работали без каких-то внешних агрессий. Потому что, вы знаете, на прошлой неделе были призывы идти и блокировать работу казначейства. Это означает, если бы это случилось, к сожалению, эти, ну, с счастью, скажем так, и сценаристы, и участники вот этих движений плохо ориентируются в Донецке и пошли в другую сторону. Но призывы были к казначейству. Так вот, если бы это случилось, это означает, что мы могли бы на 3-4 на дня вообще оставить нашу Донецкую область без всяких платежей. Вы представляете, какой уровень там, преступления. И вот когда люди находятся там и рассказывают, призывают к улучшению жизни, но они бы оставили всех инвалидов, всех неимущих бы без заработной платы. На прес-конференції обговорювали і ситуацію Криму та можливі шляхи мирного вирішення питання. Зустрічі з журналістами, голова Донецької облдержадміністрації планує проводити якомога частіше, не рідше разу на тиждень.